День добрый. Вот решила осветить свежий ремонт. Renault Megane 1, 1.6 восьмиклапанный. Пробег около 300 тысяч. 50 тысяч тому поставлен газ, но не столь важно. И 50 тысяч назад, то при покупке сделал ремонт двигателя. Вот сейчас отодрал прокладку. Можете посмотреть, какая здесь поверхность и как был произведен ремонт. Там вот шпильки, например, нету на коллекторе. Коллектор треснутый. Протяжка по болтам почему-то откручивалась сразу. Ну, это такое, может, там ржавчина где-то схватила. Антифриз был хороший. Или тосол. Ну и суть проблемы. Машина начала троить. Не греет печка. Выключается газ. Не едет. Кинул пневмотестером. Утечки, как для отремонтированного мотора, колоссальные. 35 наименьшие, а наибольшие 60, в среднем 50%. Ну вот после снятия прокладки, вот я трошки обтер, чтобы масло и антифриз вытереть. По антифризу похож здесь на пропуск и здесь. Также выход наружу наблюдается. Ну и здесь непонятно, выходит как от выпускного коллектора, чи протяжка была слабая или что. Может, головка уже поведенная, потому что прокладка прилипла, а это признак перегрева. Вот видите, первый цилиндр мокрый, машина еле заехала. Переделал ему систему охлаждения, чтобы воздух выходил. Немного помогло, выплевывает антифриз. И вот после диагностики вы решили ремонтироваться. Также, почему могли быть протечки? Вот перемычка есть. Тут трошки вытерл. Вот прогары есть. То есть между цилиндрами могло быть сообщение. Также видно и по прокладке чернота. Также вот тосол видно проходил. Это со стороны блока тоже чернота все. Между перемычками опять же черно. Опять же глассер прокладка на амулете. Я вот менял, тоже такая же самая проблема была. Тоже пускает. Так что это уже есть подозрение на качество самой прокладки. Не знаю, как проводился еще ремонт. Но 50 тысяч это ни о чем. Ну, на клапанах немножко нагара, но это уже с опыления шло, и масло кидало в коллектор. Здесь особо так не видно. Ну, клапана вроде бы держали. Основная проблема, я так вижу, по головке. Еще газ так поставлен, да, еще газ стоит от двухкубового или даже большего мотора бэушный. Глянул по компьютеру, там параметры зашкаливают. Ну, думаю, вряд ли это провело, но делайте подгонку ГБО под свой автомобиль. Доступ в Renault ужасен. Ну, сейчас очистим. Будем смотреть дальше. Блок чугунный, классический, уже радует, что не гильзованный. Вот на блоке тоже видно, на перемычках пропуски. Тоже прилегание от колец неравномерное.
первый цилиндр. Видно. Вот пропуск. Вот еще на выход, где оно было. А, здесь, наверное. Поршневая стоит мертвая, в принципе. Претензий вроде бы нет. Еще сделать обмер. Вот такая фракция. Еще одна проблемка. Вот. Форсунку закоксовала наглухо. Поэтому на бензине она тоже троила и не хотела ехать. Да, там еще, может, переходник газовый сыграл роль. Ну, надо будет промывать на стенде. Так, меняем втулочки по причине. Вот. Клапан бегает. В продольном направлении не ходит, а поперек есть выработка. Ну, тут один трошки болота, остальные все тоже болтают. Все, втулочки перебиты. Проверяем на равномерность выхода. Если надо, чуть подкорректируем. Контроль по бесконтактному термометру. Нагрев приблизительно 120-130 градусов для нормальной прессовки. Сейчас ждем, пока выстигнет. Туда прорезаем широшу седла и туда будем пристукивать клапана. Да, оправочку такой вот сделал, так чтобы втулку обнимала. Где-то старый. Вот так вот. Вот. Втулочка обнимается, и вот эта часть не расклепывается, не ломается. Так, слегка прирезал седло. Вот черная каемочка. Это 45 рабочая фаска. Не трогал ее, чтобы не просаживать клапана. Также здесь слегка. Больше внутреннюю по 30 подправил на выпуске. И внешнюю. Вот. Прибили клапана вот такой штукой, прибивочной машинкой. Вот, например, клапан. Вот получилась такая фасочка мутная, без круговых. И такой вот. Вот. Масло трошки. Все, теперь мыть и собирать. Вот клапан тот же самый. Минимальный зазор. Так, головка отмыта, шпилька восстановлена. Так теперь она внутри выглядит. Сальники натягиваются руки молоточком и отправкой. Вот такая отправочка. Штуки. Вот уже собираю клапана. Так, поставили шкив, держатель распредвала, шестигранник. Либо здесь под ключ тоже есть. Нет, тут квадрат, тут шестигранник. Устанавливаем коромысло. Есть одно но. Вот болты есть с такой вот выштамповкой. Они длиннее. А на этих шайках, где нет прокладки, они короче. Вот этот вот болт длинный стоял здесь и цеплял шайку распредвала. Там аж выгрыжено так было.
Так что такой вот момент. Вот форсунки моются, все нормально, одинаково дозирует и распыляет. Направлен коллектор. Один форсунки собраны, помытый. Собрали голову с навесным. Особо не усердствуем, чтобы легче было. Также очистил блок. Обязательно выдувайте отверстие под болты, чтобы не было ни тусола, ни масла, ни болота. Немного увлекся. Вот же поставили голову, протянул, отрегулировал клапана. Сейчас вот протягиваю патрубки и кабеля. Тут вот эти болтики, крепеж. Короче, есть чем. Устанавливаем выхлопную. Тоже система дурная, все закисло. Еще вот болт был отпущен один. И здесь вот второй. Масло бежало. Установлена проводка и форсунки. Подключена. Так, поставил патрубки. Всю трахомудию. Подключил газ уже полностью. Фильтр, датчики. Еще ремешок. Ремешок. Ставим свечи, дроти. Заливаем жидкости, будем пробовать. Все собрали, настраиваем газ, она жива. Так, ремонт и настройка закончены. Вот на газ настроили, все что убедил. Волтеки зажал до 0,3, редуктор на минимуме. Можете посмотреть параметры. Вот под нагрузкой работает. Сейчас карту еще не наикатали. Такие вот параметры. Волтеки указал двухомные. На трехомных не хватало. Так сказать, обманули. Просто машина специфичная. Кому-то может пригодиться. Все, и идем обкатывать.